22 июня 2013 года. Знаменательный день не только в истории вообще, но и в истории Днепродзержинска. Место действия — Шамышиная балка, прежде известная, пожалуй, не только в Украине, но и в СНГ своими падающими домами. Теперь же тут, по этой балке, зарождается нечто новое для Днепродзержинска и для нее самой. Сегодня здесь особенно это касается старта финиша. Уважаемые зрители, соревнования на старте, просьба на территорию трассы не выходить. Спасибо за внимание. Итак, повторяем, сегодня здесь зарождается соревнование нового вида спорта, нового отношения ко мне и ко всему тому, что здесь происходит. Я на трассе. Внимание, Россия. Водитель белого автомобиля марки Infiniti, я не вижу номера, подойдите к своему автомобилю, через несколько минут начнется демонстрационное представление с элементами ведения натурального боя. Я думаю, вам это будет понравиться.